Мне еще задавали вопрос по Корчинскому. Смотрите, проанализируйте жизнь человека. Он сейчас, вот я его слушал в Лоху, утром, я плакал. Он, ну, Бандера тихо курит. Только у Бандеры не было никогда такого послужного списка, как у товарища Корчинского. То есть он на флаге поднял национализм. Ну, молодые годы со спецназом ФСБ России заходят в Приднестровье, делают приднестровскую республику. С левого фланга атакует Корчинский, с правого э, Гиркин и Игорь Гиркин. Это ж они побратыми были. Потом постоянно ездят в Москву, к Дугину, выступают на э, съездах э, российских фашистов. Вместе с Арестовичем маленьким, молодым. А то Арестович еще в свободное время снимается в рекламе Порошка Тайт. И потом они Потом он лет 10 трет шкуру с Медведчуком, организатором русской весны в Украине. Минск-1, Минск-2. Я сейчас остановлю колонну на Курахова. Позвоню первому. И, ну, армия Веры мови. И потом он э, с этим... Ездит на прием в кабинеты в Кремле к Гундяеву и к этому, который делал ДНР. Э, я забыл, Сурков, Сурков. И занимался, он еще у него была тема такая, они года 4 вместе с Ужниковскими опг Ужники под ФСБ делали проект с Натальей Ветренко по СПУ. Ветренко і Карчинський вместе это делали. І так он прожил всю жизнь, а сейчас он такой, что Знищите Москву, знищите Москву. Ну да. так. Представьте, если бы мы читали карьеру. биографию Шухевича, либо Бандеры, и там было написано, что они всю жизнь прожили на Лубянке в КГБ на четвертом этаже, а потом на старости лет стали, решили стать национал-патриотами. Ну и Корчинского люди всегда участвовали в каком-то кипише и их всегда через минут пять отпускали. Это Зубатовщина в чистом виде. Но мне иногда его суп приятно послушать, я его так ну, у него юмор есть, да. я его иногда слушаю. Нужно знать температуру по палате.